Если вы хотите избавиться от храпа или насморка, я предлагаю очень простое средство. Берем обычные тейпы и в длину нарезаем по 4 сантиметра. Ну, если у вас большой дагестанский нос, тогда побольше. И закругляем, да, скругляем углы для того, чтобы они у нас потом дольше держались. Скругляем углы. У нас получаются, ну, у меня уже есть тут такие готовые, чтобы вас не мучить, а вот такие полосочки. Теперь посмотрите, я буду в зеркало смотреться и делать. У переносицы ставим и наносим до крыла носа. И немножечко вот сюда, вот таким образом сделали и кверху приподняли. То есть тем самым мы немножечко приподняли крыло носа. Теперь здесь то же самое мы сделали, открыли, за якоречек потянули до крыла и немножечко крылышко сюда. И разгладили вверх. Крылья носа приподнялись и дыхание улучшилось. И поверьте, храп через несколько буквально